В Северной Осетии власти активно взаимодействуют с некоммерческими организациями и всячески помогают реализовывать самые перспективные идеи. Сегодня состоялась встреча Комитета печати и массовых коммуникаций с представителями НКО, которые рассказали о своих проектах. Как они работают, в материале моих коллег. Не просто сохранить, но и развивать национальные виды спорта и игры. Именно такой идеей объединены представители общественной организации и Федерации. За 3 года многое успели сделать, даже выиграть президентский грант, благодаря чему появились деньги на целый ряд спортивных мероприятий. Мы провели там чемпионат республики Иважантай, чемпионат республики по народному виду спорта ЧОП. Это было в январе месяце. Приняли всероссийские соревнования Кубок Кавказа. В Октябрьском в Дворце спорта проводили, когда мы съехались по национальным видам спорта, по Иважанта, получается, представители 21 региона. Реализацию проекта временно приостановили в период пандемии. Сейчас работу возобновили. В День физкультурника провели презентацию нескольких видов спорта. Также удалось закупить спортинвентарь. Еще разработали учебно-методическое пособие по национальным осетинским видам спорта. Тираж 150 экземпляров. В рамках вот этого проекта мы получили поддержку в размере около 2 миллионов, чуть меньше, да, и, соответственно, распределяем это все на расходы. А так, собственными средствами, часть поддерживает, например, в плане выделения помещения нас поддержало правительство, за что мы выражаем благодарность, да. То есть выделили нам небольшое помещение, где мы размещаемся, где проводятся тренировки, где проводятся круглые столы. А вот проект «Мои идеи. Твое воплощение» помогает людям с ограниченными возможностями здоровья раскрыть свои творческие и интеллектуальные способности. С проектом сотрудничают волонтеры и специалисты Северокавказского филиала Государственного центра современного искусства и специалисты в сфере искусства. Мы создали лабораторию для людей с ограниченными возможностями, у которых тяжелая форма поражения опорно-двигательной системы. Наши участники занимаются творчеством, они рисуют, пишут стихи, занимаются музыкой, поют, в общем, делают все, что их душе угодно с помощью волонтеров и привлеченных специалистов и педагогов. Это в наши дни очень помогает ребятам реализовать свой потенциал, просто найти друзей элементарно и вообще найти то дело, которое им по душе и нравится. В 2016 году Владимир Путин подписал указ о поддержке социально ориентированных некоммерческих организаций. Речь идет о тех, кто предоставляет социально значимые услуги и развивает гражданское общество. В 2017 году правительство республики утвердило поэтапный план, определяющий постепенный доступ к бюджетным средствам некоммерческих организаций. В Северной Осетии работает координационный центр. Он подготовил реестр социально значимых услуг, определил госорганы, которые будут взаимодействовать с социально ориентированными НКО, и утвердил план информационной поддержки таких организаций. Комитет печати и массовых коммуникаций совместно с Министерством экономического развития при поддержке ресурсного центра реализует проект «Добрые люди». Этот проект – одна из частей дорожной карты, которая также подразумевает проведение специализированных круглых столов, один из которых недавно прошел под названием НКО «Перезагрузка», рабочих встреч, пресс-конференции с получателями грантовой поддержки. И непосредственно реализуется наш проект «Добрые люди» посредством целой серии телевизионных передач, в том числе, которые мы делаем совместно с нашими коллегами с национальной телекомпанией «Сети Ристон». Это своего рода ток-шоу, куда приглашаются представители СОНКО, социально ориентированных некоммерческих организаций, представляют себя. Главная цель – поддержать некоммерческие организации, сделать все возможное для их развития и реализации социально значимых для республики проектов. Георгий Запаров, Мария Кутаева, Новости Осетии.